на сегодняшний день вам с полной уверенностью и ответственностью могу сказать, опять же таки, основываясь на данных МЧС, Кривого Рога и области нашей Днепропетровской. Вот. Значит, причиной задымления неприятного запаха были, подтвердились факты все-таки длительного горения торфяников. Это Киевская, Полтавская область. Плюс возгорание полей по вчерашнему дню у нас было превышение по аммиаку. Сам аммиак, опять же таки, как бы точного лабораторного подтверждения еще ну, как бы нет, откуда аммиак. Ну, одну из версий все-таки, что поля, которые удобряются селитрой. В процессе горения при высокой температуре селитра выделяет аммиак. По данным замеров, превышение было ну, почти в два раза изначально. Но ну, опять же, это по данным служб, которые осуществляли замер проб. Кроме пожаров, никаких аварийных ситуаций ни в Кривом Роге, ни в Днепропетровской области и ближлежащих территорий, которые прилегают к Днепропетровской области, не было. Ни в Желтых водах, ни в Кременчуге. Это все, все последствия пожаров, вот, в частности торфяников Киевской и Полтавской области. Сам процесс вот, горения или даже, наверное, правильно сказать, тления торфа вот, вызывает большое количество задымления вот, и выделения газа, и сажи. Вот и дыма. На сегодняшний момент по замерам, которые опять же таки мне периодически передают службы, превышений ни по одним параметрам не было. То есть, ни, опять же таки, ни по радиации. То есть радиационный фон у нас в норме. Решили все-таки на контроль взять и формальдегид. Вот, Но самые основные вещества, которые могут быть, вот, или в результате аварии, или в результате пожаров. Поэтому всех успокаиваю. І какби руку держимо на пульсі, і, я думаю, пока повода людям і нет. медики також працюють у штатному режимі, та й з отруєннями від надмірної задимленості не звернувся жоден криворіжець. Аби поінформувати мешканців міста, як діяти у подібних ситуаціях та не піддаватися паніці. Медики мають певні рекомендації. Якщо ця ситуація визнає вдруг, різка, то можна, звісно, ж вивести із. Территории повышенной задымленности пожилых людей, детей, беременных женщин. Окна квартиры или офиса необходимо держать закрытыми, особенно в ночное и в утреннее время, потому что именно в это время повышается концентрация вредных веществ в воздухе. Если в течение дня есть необходимость открывать окно, обязательно его необходимо завесить плотной тканью или марлю, обязательно смоченной в воде. Сократить физическую активность также необходимо в этот период, чтобы уменьшить интенсивность газообмена в легких. При отсутствии аллергии следует пить, ну, желательно употреблять витамины. Самое элементарное – это аскорбиновая кислота. Необходимо употреблять побольше воды. Можно компоты из сухофруктов, подкисленные, опять же, продукты такие как кефир. При сильной задымленности необходимо применять средства естественно, индивидуальной защиты. Марлевая повязка, сложенная в 8 слоев. Если нет этой, вот в данную минуту повязки нет, то можно элементарно либо платком, либо какой-то тканью прикрыть носовые, носовые ходы и роты и дышать через вот эти вот средства защиты. Люди, которые страдают хроническими заболеваниями, ни в коем случае не уменьшать препараты, которые они принимают. При необходимости увеличить дозу препаратов обязательно обратиться к врачу, самостоятельно не заниматься корректировкой дозы. Люди, которые страдают повышенным артериальным давлением, конечно же, необходимо увеличить частоту измерения артериального давления, его необходимо контролировать. Ну, рекомендуется не менее двух раз в день, можно и больше. Необходимо также регулярно увлажнять территорию, помещение, в котором вы находитесь. Это либо влажная уборка, либо это использование увлажнителей, комнатных увлажнителей, либо если пользуетесь вентилятором, обязательно поставить перед вентилятором емкость с водой или со льдом. Также при сильной задымленности необходимо носить легкую одежду, хлопчатобумажную желательно, принимать почаще душ, промывать рот и нос. При возникновении сильного, сильного недомогания, бессонницы, слабости, тошноты, рвоты необходимо обращаться к врачу. Также, если вы внезапно попадаете в условия сильного задымления, главное правильно себя вести. Что имеется в виду? Необходимо правильно дышать. Дыхание должно быть поверхностное, так называемое по собачьи. Избегать глубокого вдоха. Лечебное учреждение работает в штатном режиме, никаких критических ситуаций не возникало, обращение пациентов не увеличилось и симптомами отравлений тоже таких обращений не было.